Alors, un endroit stable, par exemple, une cheminée qui ne fonctionnera pas pour éviter la poussière. Очень важно выбрать ровную поверхность, например, камин, который не функционирует. Ne pas mettre sur un bureau tel que celui-ci parce qu'il pourrait bouger si on ouvre un tiroir. Donc si le bureau bouge, la pendule va bouger. Например, на вот этот стол это неудачная позиция, потому что стол иногда шатается, и поэтому из-за этого настольные часы тоже могут шататься, что нехорошо для них. Une fois qu'on a trouvé son endroit, on va ouvrir la porte. Первый жест, нужно открыть вот эту дверцу. La poser à côté. Dévisser la vis qui est en dessous, entièrement. Раскрутить внизу, разблокировать. Jusqu'au bout. До самого конца нужно. Et mettre le niveau avec la bulle ici. Здесь есть уровень, то есть небольшая капелька, благодаря которой можно установить на ровную поверхность, которая позволяет посмотреть, если поверхность ровная. Капелька должна быть в центре. Pour mettre le niveau, il faut visser ou dévisser les pieds qui sont de part et d'autre pour pouvoir que la bulle soit parfaitement au centre. Чтобы регулировать поверхность, можно использовать вот эти вот винты справа либо слева, да, чтобы либо поднять, либо немножко опустить уровень настольных часов. Да, понял. Регулировать как на строительном уровне, да? Да. Là, la bulle est parfaitement au centre. В данном случае капля находится ровно посередине, ровно в центре. Une fois qu'on a fait ça, on va la mettre à l'heure. Donc on va tourner les aiguilles dans le sens des aiguilles d'une montre en faisant bien attention de ne pas toucher, quand on passe au-dessus de l'aiguille des heures, ne pas toucher l'aiguille des heures. Чтобы установить время, нужно использовать самый кончик минутной стрелки. Ни в коем случае нельзя задевать часовую стрелку. Par И exemple, крутить по направлению времени, по часовой стрелке. on a un petit outil ici avec deux côtés différents. On va régler avec un côté la phase de lune. Благодаря этому инструменту Donc pour régler la phase de lune, on va regarder можно установить фазы Луны. la dernière phase de lune sur un calendrier et avancer d'autant par rapport à la dernière phase de lune. Для этого нужно посмотреть дату, последнюю дату полной Луны, и потом добавить количество дней, которые разделяют от последнего полнолуния до настоящей даты. Et avec l'autre côté, on va régler l'avancée de la date dans le mois. И с другой стороны устанавливается дата в месяце. Par exemple. Non, en premier, pardon. Il fallait régler la date et après la phase de lune. Он извиняется. Сначала нужно было сделать дату, а потом уже фаза Луны. On va réajuster un petit peu l'heure. Hop. Et après, on va débloquer. Pour débloquer, avec le doigt, on tient le balancier. Et avec l'autre doigt, on débloque le balancier délicatement. Теперь нужно разблокировать сам ход часов. Вот этот вот круг внизу называется балансье. Вижу. Благодаря вот этому рычагу, который находился здесь. Oh, ici aussi, il y a les heures d'été et heures d'hiver. Oui. Il faut lui expliquer qu'il va falloir l'arrêter tous les 6 mois pour l'heure d'été et l'heure d'hiver. Je vais lui montrer comment Если l'arrêter. в стране есть понятие летнего и зимнего времени, то тогда их нужно регулировать каждые 6 месяцев.
Hop. Есть. Donc pour l'arrêter, Да. en fait, То есть je l'ai la arrêté, le balancier tourne dans un sens, Это il для того, s'arrête чтобы их quasiment остановить. et il repart. Et c'est au moment où il commence à repartir qu'il faut le bloquer avec le doigt. Для того, чтобы их остановить, нужно, например, в тот момент, когда их переставлять куда-нибудь или перевозить, то есть балансье должен полностью закончить свой цикл, и когда он снова начинает второй цикл, в этот момент нужно вот этим рычагом просто его заблокировать. Понял тебя. Мгм. Voilà, je lui ai remis l'amplitude. Parce que je ne me vois pas prendre l'avion pour aller... Voilà. Et après, on rebloque. Hop. Мгм. Et on fait la retouche. Oui. Pour... Tu l'as expliqué que quand il faut reculer d'une heure, il est préférable d'avancer de 11. Parce qu'il y a l'heure quand on avance, mais quand on recule, il faut Ça veut dire surtout pas il faut reculer. toujours avancer dans la Il direction. faut toujours aller dans le sens des aiguilles d'une montre. То есть идея в том, что если, например, можно перевести на час раньше, на час позже или еще как-то, нужно все время проводить минутную стрелку, то есть нужно все время переводить время по часовой стрелке. По часовой, да. Это То, я то есть понял. никогда в обратном Мгм. направлении. Toujours, всегда. Мгм. Donc voilà, donc là pour le transport, je vais la rebloquer en dessous. Для транспортировки он опять заворачивает винт до самого конца, который заблокирует полностью всю систему. Et bien sûr, sur la porte, il y a tous les rappels, donc ce sera enlevé une fois que la pendule sera en place. Hein. Мы сохраним пока вот эту вот памятку, потому что Да. она все Je pense que равно... monsieur m'a compris là. Super. Merci, c'est fini? C'est fini. Merci beaucoup.